Пляж Каспийск. Море теплое. Я говорю, море теплое, Марат, говорю. Да, с одной стороны, езжать не хочется. Главное, далеко-далеко уходишь, даже за Вуйки и по грудь только. Вуйки-то для чего непонятно. За Вуйками по грудь. Вода. Когда купаешься, такое ощущение, в Волге купаешься. Цвет-то такой. Кама, Волга. Такая же. Ильдар сидит. Песочек сидит. Песочек играет, да?